Ой, шеф, у нас проблема. Оказывается, мне так влом записывать эти видео, особенно когда идет рабочий процесс и не хочется отвлекаться. Ну, я вот, в общем, делал дробницу нам и заставил себя поставить. Думаю, ну, оно ж не запишешь, значит, не было. Конечно, то, что я ее варю тигом в аргоновой среде, вот этот профиль, это, конечно, безумие, но у меня сейчас другой сварки нету, поэтому так. Да, нужна была возле камина дробница, и я решил, что она должна быть вот такая. Хорошую красочку взял, покрасил. Вот я даже специально сейчас одним дублем все буду говорить, больше будет, что будет. Вот у нас уголок освободился, наконец. Ой, извините, пожалуйста. Угу, прибрались быстренько. Оп-оп. Вот такая красота. Дров у нас больше нет, поэтому уходите.